Вообще, это воздержание и вот это опустошение, полностью себя опустошить постом, физическими упражнениями, оно для того, чтобы этот внутренний вакуум состоялся, чтобы туда жизненная энергия вошла. Потому что вот чуть тепленько оно не может. Вот, да, чуть-чуть там как бы серединка на половинку, болотце как бы, ну и вроде заполнено, и вроде места нет, и кайфа нет. И места нет, и кайфа нет. Что-то надо делать.